Встреча Бельтайна в Вальпургиеву ночь на легкую жизнь кельтским богам, темным богам. Ритуал возможен за 5 дней до Бельтайна и 7 дней после. Ритуал в темноте. Бокал красного полусладкого из красивой бутылки плюс чашка очень крепкого кофе. 100% арабика. Растворимый не годится. Шоколад или пирожные. Плюс 2 зеленых прокрашенных свечи. Ладан или дым полыни, или могильника, или хвои, или лепестков. Лучше несколько фимиамов смешать. Если луна видна, то этого хватает. Если нет луны, то добавляем черную восковую прокрашенную свечу. Фимиам и свечи зажечь и сказать 13 раз. В ночь в Вальпургиеву на Бельтайн свечи зажег и фимиам воскурил. В вашу честь кельтские суровые боги и высшая темная сила. Кельтским и темным богам алое полусладкое в хрустале подношу и кофе ароматный подношу. Мой шоколад вкусите, мой дар примите и выслушайте в эту ночь просьбу мою. Мне легкой жизни дайте, создайте мне судьбу такую в эту ночь, прошу заклято. Все стоит сутки, после вынесите утром, после Бельтайна все на перекресток. Все стоит сутки, после вынесите утром, после Бельтайна все на перекресток. Ритуал окончен, сделают. То есть все стоит сутки, и 2 числа вы можете это вынести на перекресток. Кто не выносит запахи, делайте на балконе, на подоконнике оставляйте, как хотите. У меня ладан с пропиткой цветочной. Очень сильное, это натуральное масло цветочное, и плюс тут хвоя. У кого есть дым могильника, прекрасно, у кого нет, делайте из полыни. Но тут 2 аромата кофе на такую кружку, очень небольшую, 2 столовых ложки сверху. В общем-то мы просто кипятком отдаем раствор кофе. Это фимиам. Можно говорить сколько угодно, что в то время кофе не было и красного полусладкого не было. Не все любят это одинаково. Можете добавить сигару еще, если хотите. Между сигаретой и сигарой разница в пропасть, хотя бы в запахе. И в качестве работы совершенно так же, как на западе, на запахе. И смотрите, тут луна у нас перекрещена. То есть они работают очень сильно. И 13 раз мы повторяем это заклятие. Они услышат вас и исполнят. Потому что вы их уважаете, их праздник. Ставьте или шоколад, или пирожное. Но тут запах шоколада нужен. И даже очень. Для сладкой жизни, для легкой всегда нужен шоколад. У меня есть еще орехи и печенье. Вы можете сделать блины с киселем. Это религиозные, они это очень любят. Но шоколад вы должны добавить обязательно. Даже лучше, если вы сделаете блины и кисель. Только не разведете покупной, а сами сварите из фруктов. Это будет идеально. И повторяем.
в ночь Вальпургиеву, на Бельтайн. Свечи зажег и фимиам воскурил. Вашу честь, кельтские суровые боги и высшая темная сила. Кельтским и темным богам алое полусладкое в хрустале подношу. И кофе ароматный подношу. Мой шоколад вкусите, мой дар примите. И выслушайте в эту ночь просьбу мою. Мне легкой жизни дайте. Создайте мне судьбу такую в эту ночь. Прошу заклято. В ночь Вальпургиеву, на Бельтайн, свечи зажег и фимиам воскурил. Вашу честь, кельтские суровые боги и высшая темная сила. Кельтским и темным богам алое полусладкое в хрустале подношу. И кофе ароматный подношу. Мой шоколад вкусите. Мой дар примите и выслушайте в эту ночь просьбу мою. Мне легкой жизни дайте, создайте мне судьбу такую в эту ночь, прошу заклято. В ночь Вальпургиеву, на Бельтайн, свечи зажег и фимиам воскурил. Вашу честь, кельтские суровые боги и высшая темная сила. Кельтским и темным богам алое полусладкое в хрустале подношу. И кофе ароматный подношу. Мой шоколад вкусите, мой дар примите. И выслушайте в эту ночь просьбу мою. Мне легкой жизни дайте. Создайте мне судьбу такую в эту ночь. Прошу заклято. В ночь Вальпургиеву, на Бельтайн, свечи зажег и фимиам воскурил. Вашу честь, кельтские суровые боги и высшая темная сила. Кельтским и темным богам алое полусладкое в хрустале подношу. И кофе ароматный подношу. Мой шоколад вкусите, мой дар примите. И выслушайте в эту ночь просьбу мою. Мне легкой жизни дайте, создайте мне судьбу такую в эту ночь, прошу заклято. В ночь Вальпургиеву, на Бельтайн, свечи зажег и фимиам воскурил. Вашу честь, кельтские суровые боги и высшая темная сила. Кельтским и темным богам алое полусладкое в хрустале подношу. И кофе ароматный подношу. Мой шоколад вкусите, мой дар примите. И выслушайте в эту ночь просьбу мою. Мне легкой жизни дайте. Создайте мне судьбу такую в эту ночь, прошу заклято. В ночь Вальпургиеву, на Бельтайн, свечи зажег и фимиам воскурил. Вашу честь, кельтские суровые боги и высшая темная сила. Кельтским и темным богам алое полусладкое в хрустале подношу. И кофе ароматный подношу. Мой шоколад вкусите, мой дар примите. И выслушайте в эту ночь просьбу мою.
мне легкой жизни дайте. Создайте мне судьбу такую в эту ночь, прошу заклято. В ночь Вальпургиеву на Бельтайн свечи зажег и фимиам воскурил. Вашу честь кельтские суровые боги и высшая темная сила. Кельтским и темным богам алое полусладкое в хрустале подношу и кофе ароматный подношу. Мой шоколад вкусите, мой дар примите и выслушайте в эту ночь просьбу мою. Мне легкой жизни дайте, создайте мне судьбу такую в эту ночь, прошу заклято. В ночь Вальпургиеву на Бельтайн свечи зажег и фимиам воскурил. Вашу честь кельтские суровые боги и высшая темная сила. Кельтским и темным богам алое полусладкое в хрустале подношу и кофе ароматный подношу. Мой шоколад вкусите, мой дар примите и выслушайте в эту ночь просьбу мою. Мне легкой жизни дайте, создайте мне судьбу такую в эту ночь, прошу заклято. В ночь Вальпургиеву на Бельтайн свечи зажег и фимиам воскурил. Вашу честь кельтские суровые боги и высшая темная сила. Кельтским и темным богам алое полусладкое в хрустале подношу и кофе ароматный подношу. Мой шоколад вкусите, мой дар примите и выслушайте в эту ночь просьбу мою. Мне легкой жизни дайте, создайте мне судьбу такую в эту ночь, прошу заклято. В ночь Вальпургиеву на Бельтайн свечи зажег и фимиам воскурил. Вашу честь кельтские суровые боги и высшая темная сила. Кельтским и темным богам алое полусладкое в хрустале подношу и кофе ароматный подношу. Мой шоколад вкусите, мой дар примите и выслушайте в эту ночь просьбу мою. Мне легкой жизни дайте, создайте мне судьбу такую в эту ночь, прошу заклято. В ночь Вальпургиеву на Бельтайн свечи зажег и фимиам воскурил. Вашу честь кельтские суровые боги и высшая темная сила. Кельтским и темным богам алое полусладкое в хрустале подношу и кофе ароматный подношу. Мой шоколад вкусите, мой дар примите и выслушайте в эту ночь просьбу мою. Мне легкой жизни дайте, создайте мне судьбу такую в эту ночь, прошу заклято. В ночь Вальпургиеву на Бельтайн свечи зажег и фимиам воскурил. Вашу честь кельтские суровые боги и высшая темная сила. Кельтским и темным богам
Алое полусладкое в хрустале подношу, и кофе ароматный подношу. Мой шоколад вкусите, мой дар примите, и выслушайте в эту ночь просьбу мою. Мне легкой жизни дайте, создайте мне судьбу такую в эту ночь, прошу заклято.